костер среди ночи, чтобы ночи стали короче, чтобы было как летом в Сочи. Я развел костер среди ночи. Людям давно нужно тепло, давным-давно. Разводить костры в своем сердце, чтобы кто-то мог обогреться. Разводить костры может каждый, кто зажегся искрой однажды. Людям давно нужно тепло, давным-давно. Разводить костры так непросто. Нужно всем отвечать на вопросы, да еще за хворостом бегать, приготовить все для ночлега. Людям давно нужно одно — сердец тепло. Сердец тепло, сердец тепло, сердец тепло.